Так, Лансер 9, правый стакан. Пришлось из двух частей составлять. Вроде казалось ерунда, а времени забрало много, потому что вот эта новая якобы деталь, она была очень деформированная. И вот этот кусок от старой, который не деформирован, вообще не подходил сюда. То есть пришлось долго гнуть, подгибать. Ну вот сейчас шов проваришь, сейчас зашпаклевать. Все готово будет. Буду вываривать стакан.